Сейчас присутствуют все средства массовой информации города Желтой Воды, это хорошо. Я бы хотел, чтобы вот эту информацию, которую я проговорю, ну, донесли к жителям города Желтой Воды без искаженных, значит, без искажений, скажем так, и без собственного мнения. То есть вот как она есть, так она есть. Потому что некоторые телестудии э, начинают сказать, навязывать там определенное собственное какое-то мнение по, или собственные комментарии по, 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 после этого самого. То есть э, э, информация доносится, а жители города Желтой воды пускай сами слушают, смотрят и разбираются и делают выводы в этом отношении. Ну, вопрос первый. Значит, э, ну мы все знаем, что уже сказать, не первый день во всех средствах интернета, ютуба и так далее, то подобное, значит, массируется вопрос о том, что необходимо, значит, 13-12, то без среду перед сессией исполкома проводить митинг, скажем так. Могу с уверенностью сказать о том, что на сегодняшний день в исполкоме нету заявки на этот митинг. Но даже сказать, на это, скажем так, некоторые средства массовой информации уже выбросили у себя, значит, на своих каналах информацию о том, что состоится в митинг. Хотя говорю, официальной заявки нету. То есть это является, я думаю, так, нарушением все-таки, наверное, да. Ну и, значит, то, что касается митинга... Значит, будет заявка, будем проводить, не будет заявки, значит, ну, я думаю, организаторы митинга все-таки, скажем так, выполнят все эти требования, которые необходимы. Я получил тут резолюцию митинга, мы немножко пробежимся потом по ней, по резолюции. Что хочется сказать, значит, нашим активистам, в первую очередь. Или хочется точнее даже спросить у них, а где вы, уважаемые, были и что вы сделали для того, чтобы в городе желтые воды, когда назначался 29 там, мая, устанавливался тариф на НКРЕ, где же вы были и почему вы не препятствовали этому? А молча выслушали, проглотили и ладно. А потом только дальше шли возмущения. Хотелось спросить, а где же вы были и почему никуда не ездили, почему э, ничего не делали, когда пришлось мне э, с группой э, желтоводцев, представителей э, МСЧ ехать в город Киев и отстаивать справедливость там в Министерстве здравоохранения. О том, что несправедливо хотели назначить господина Пастуха и спрятали подания э, на Тарасеву. Где вы были? Никуда не были. И где же вы были, когда, э, будучи в Киеве во вторник, нам перезвонили и сказали, что НКРИ нам установила цену за квадратный метр 12,76 при том, что по э, сезону прошлого года экономическая цена, обгрунтованная, которая у нас была, 8,40, и которую предоставляли населению. То есть мы считаем, что, так сказать, не обгрунтованная цена 12,6. На следующий день я поехал в обл. администрацию, добился того, чтобы э, значит, нас приняли в НКРЕ, и буквально вечером, Плыс, директор тепловых сетей Александр Леонидович, выехал на Киев и в четверг и пятницу два дня отсидел в Киеве, отстаивая интересы нашего города значит, и доказывая, что у нас нормальный экономически обрутованный тариф. А почему молчали наши активисты? Ну, об этом Александр Леонидович доложит попозже о своей поездке. Значит, но ну, это еще не конец. То есть, скажем так, завтра его специалисты с кучей документов выезжают на Киев. И будут там опять в Киеве скажем, сидеть, доказывать нашу правоту, что у нас цена не должна быть не 12,76, а должна быть меньше, экономически обрунтованная цена. Значит, и я думаю, что придется, наверное, нашим активистам все-таки присоединиться когда будут через 2-3 недели в Киеве НКРЕ будут назначать тарифы. Я думаю, что нужным активистам значит, не здесь у стенах исполкома поднимать бучу, а ехать в Киев, становиться туда и там отстаивать свои интересы. Я готов вместе с ними ехать и должен становиться под стены любого, значит, любого органа в Киеве и там отстаивать цены. Наша беда не в том, что у нас, допустим, поднимаются тарифы, не поднимаются тарифы. Значит, ну, жизнь диктует свои условия и все поднимается. Вы все знаете, какая ситуация у нас сейчас в стране. Вы знаете о том, что доллар был недавно на 8, сейчас 16. То есть по-любому все поднимается. Мы знаем отлично о том, допустим, сколько касается уже вот этого ПЖРО. То, что мы расценки, расценки не поднимались там на протяжении 8 лет, то, что я раньше обговаривал, что средняя зарплата 600 гривен на сегодняшний день, 1218, то, что литр бензина заложен в этих расценках, который был по ЖРО, значит, 6 гривен, а на сегодняшний день 16 с копейками, три раза дороже. То есть это экономически обрутованная цена. Значит, многие там кивают на то, что от аргу там Кремергу все хорошо и отлично. То, что я ранее в своих выступлениях говорил, приезжали к нам, приезжали, значит, так называемые хотели, там у них созданы управляющие, значит, компании, приезжали, взяли всю, всю нашу выкладку по ПЖРО, все расценки посмотрели, сказали, говорят, с ними работать нельзя. Это экономически убыточно. Развернулись и уехали. Они уже сказать не хотели предоставлять нам никакие услуги. <свы> значит, вся беда не в том, не в повышении их цен. Вся беда в том, значит, что у нас с вами низкие пенсии, низкие зарплаты. И вот я, честно скажу, не понимаю, почему руководство страны все-таки их не повышает. Я думаю, если их повысить два в три раза, тогда так сказать, будет, люди будут, у людей будет больше покупательская способность, будет оборот денег, и, наверное, сказать, экономика немножко сдвинется с места. Но маним то, что маним. Так что все, в основном, вопросы, касающиеся повышения, допустим, зарплат, все вопросы, касающиеся, значит, отсутствие денег на пирговые проезды, все вопросы, касающиеся, допустим, без, скажем так, безоплатной, то есть неоплачиваемых лекарств и так далее и тому подобное, это все вопросы программы, это все вопросы на уровне державного бюджета, не местного. То есть мы здесь ничего сделать не можем. Да, это самое. Мы можем ездить, добиваться, пытаться что-то решить, но это вопросы государства. И вопросы нужно задавать государству. Значит, на сегодняшний день, значит, вот, слава Богу, немножко ситуация по... Ну, закончим По теплосетям. Немножко ситуация выронилась, как вы знаете, немножко потеплее стало в наших оселях. благодаря тому, что мы не молчали, благодаря тому, что ездили в область, добивались, но ну, немножко улучшилось. Пришли взаимозачеты по, по этим самым, по погашенню за газ. И на сьогоднішній день город имеет задолженность за газ порядка 20 миллионов. То есть была сума больше, но немножко погасили. То, что касается ПЖРО. Да, выставили значит, расценки на обговорение. Буйные головы начинают рассказывать, что да, в среду на этой сессии будут утверждаться тарифы, ПЖРО и так далее и подобное. Но это, попросту сказать, это вранье, потому что сессия тарифы не утверждает, тарифы утверждает исполнительный комитет. Значит, и значит в вопросах сессии на, на, на третье число на среду у нас не стоит вопрос утверждения тарифов. Тарифы специально выложили для того, чтобы мы с вами их обсуждали, чтобы мы с вами смотрели на них и значит, конструктивно общались и разговаривали. Но к сожалению, на сегодняшний день, Промір там групи активістів, які скажімо, не приходять ко мне в кабінет, не садиться, не розмовляють, а так буде так просто з-под тижка починають коломути воду, ну поки маємо ту групу. Ну, у мене тут є тут резолюція протесту того мітингу по поводу підвищення тарифів на житлові комунальні послуги. Ну, тут написано много всього, значит, підвищення тарифів обслуговування будинків, там, якісні послуги теплопостачани, комунальні послуги, ну все, все, все підряд. що міська влада хоче зараз підняти оплату близько 2,5 разів, то міська влада не хоче її піднімати. Но нужно огрунтовано смотреть. Ми можемо взагалі нічого не піднімати, вот давайте я говорю, что сделаем все ОСББ і пускай самі жителі керують своїм жильем. Значит, ну тут в домешку йде тест, що значит, пенсії и зарплаты остаются на прежнем уровне, повышаются цены на продукты харчи, лики і так далі. Ну то, що я ранее проговорив. То есть эти все вопросы до центральної влади. И если мы поедем в Кабмин, там поедем, не знаю, до Верховной Рады, будем, скажем так, говорить, просить о себе заявлять, то давайте. Но тут возле здания, возле стены этого здания, я с вами полностью, я, за, я, я считаю, что так, у нас, скажем так, низкие и пенсии, у нас низкие зарплаты. Но давайте обращаться скажем, в органы высшего руководства, заявлять о себе. Так как мы сделали ситуацию и заявили о себе, значит, это самое в области, что когда я приезжаю в область, в редакции ⁇ Жовтеводы ⁇ те, какие это самое, значит, мы подняли шум на всю область по поводу объема потребляемого газа, по поводу, по поводу тарифов. Да, мы подняли в шум. Да, к нам приезжал 34-й канал на той неделе в среду, и, значит, делал записи, это областной канал и делал записи. Ну, подняли шум, молчать не будем. Будем защищать максимально, что сможем и как сможем, значит, наш город, наших желтоводцев, наших граждан. Но нужен диалог. То есть односторонне рассказывать одно и то же, сказать, нужен диалог. И мы готовы, и я говорю, двери моего кабинета открыты, двери вот этого здания открыты, скажем так, общаться, решать и, значит, приходить к общему мнению. То есть должен быть диалог, а не так, что захотелось кому-то покручать, подняли народ, наколотили, расколотили и тихенько опять раз в норку и залезли. Если инициативная группа хочет, пускай со мной встречается в любое время дня и ночи. Значит, ну я прошу сказать, не надо колотить граждан жителей города, не надо им врать. Потому что я, как миский голова, мои все заместители, работники вот этого здания, скажем так, или работники местного самоуправления, члены исполкома, депутатский корпус города Желтые Воды не хочет зла своим людям, не хочет зла желтоводцам. И мы работаем совместно, дружно, целенаправленно для того, чтобы сделать наш город лучше и краше.